Всем добрый вечер, уважаемые зрители. У нас сегодня вот такая машинка Duster, 40 тысяч пробега. Машина хорошая, едет хорошо, расход тоже небольшой, но есть своя болячка. Болячка, значит, у Дастера такая: на мелких неровностях машина как бы не то чтобы так критично, но стучит, значит. Амортизатор хороший, все хорошее. Собственно, по большому счету менять нечего. Но на мелких неровностях мелкие стуки. Что слева, что справа. Значит, проблема кроется в верхней опоре. Люди говорят, там на что-то их меняют, я не знаю, я не читал форумы. Просто взялся за это, решил посмотреть, в чем проблема, и нашел ее. А проблема кроется, собственно говоря, вот в чем. Значит, вот это, значит, верхняя чашка пружины. Сейчас покажу конструктивно, как это выглядит. Вот это верхняя чашка пружины. Здесь у нас в верхней опоре сидит вот этот подшипник опорный. Значит, вот эта конструкция, она располагается вот таким образом. Потом сверху здесь сидит вот такая гайка. Данную конструкцию я видел только на этой машине, только на Дастере. Ну, возможно, она на Логане такая же, возможно, на Ларгусе такая же, но я в них не лазил, не знаю. Здесь им такая конструкция. Теперь вот смотрите, в чем проблема. Проблема легко решаема. Собственно, без каких-либо расходов, потому что с левой стороны я уже так сделал, и получилось прекрасно. Проблема в чем? Вот эта гайка, она зажимает вот этот подшипник, верхнюю опору, и вот этот, как ее, верхнюю опору, этот стакан пружины. Проблема в чем? Накрутили мы эту гайку, гайка должна была затянуть верхнюю опору и сам подшипник опорный. Гайка до конца закрутилась, но вот в этом пространстве остался люфт. То есть верхняя опора недостаточно подтягивается к вот этому стакану. Надо бы еще чуть-чуть дотянуть. Значит, эту проблему, вот это чуть-чуть, можно, конечно, примерно подбирая разного размера и разной толщины шайбочки, решить эту проблему. Но я пошел другим путем, чтобы не мудрить с этими шайбами, еще чем-то. Значит, я на левую сторону вырезал вот из этой обычной камеры, автомобильной камеры, не знаю с чего она, может с Газели, но не Жигулевская, Газелевская скорее. Она где-то толщиной, ну, грубо, наверное, около 2 миллиметров. Толщина этой камеры. Да, 2 миллиметра максимум. Значит, она, резина, поджимается и компенсирует вот этот люфт. Вот этот люфт она компенсирует. Вот он. Вот этот мелкий, вот этот неприятный стук, который у вас без конца в машине вот играет просто. Не то чтобы металлический звон скрежет, а вот прям на кузов отдает мелкий удар бесконечный. Вот этот мелкий удар, он вот из-за этого люфта. Если новую опору поставить, я не знаю, может он пройдет. Но дело в чем, эта опора, она не выработанная. Нету выработки у этой опоры. В стакане в верхнем лонжероне сидит она прекрасно. Значит, со стороны подшипника и сверху, где она упирается в эту гайку, эта опора, там тоже все хорошо, не выработано ничего. Все прекрасно, все сидит. Но не знаю, может она усохла.
Либо там конструкторы что-то там намудрили. Не могу я сказать, в чем проблема. Значит, по крайней мере, она легко решаема. И это уже хорошо. Одним словом, вырезаем резиновую прокладку. Вырезаем ее. Кладем вот сюда, вовнутрь, вот эту резинку, шайбочку резиновую. И ставим этот подшипник. И собираем все обратно. И все. И гарантированно вот этот неприятный звук глухой, он у вас пройдет. Так что, может, по мере работ постараюсь. У меня просто нет штатива, я бы сейчас закрепил камеру куда-нибудь, показал бы вам, о чем идет речь. Но я сейчас сделаю, наверное, прокладку при сборке. Отсниму еще один маленький отрезок, покажу вам. Так, приложили подшипник на резинку. Вот он диаметр. Сразу можно нутро тоже отметить. Но там нутро все равно больше надо вырезать. Внутренний диаметр надо будет вот под этот диаметр вырезать. Так. Так. Продолжаем. Так, должна получиться вот такая резинка. Со стороны подшипника вот этого опорного кидаем туда нашу эту прокладку. Ставим подшипник. С этой стороны, значит, с другой стороны. Резинка должна, вот этот диаметр вот этой гайки, который садится сверху. То есть по-другому, как оно выглядит. Вот подшипник у нас. Вот сидит наша прокладка. Одеваем это все туда. Теперь, когда мы закручиваем гайку, эта гайка не должна зажимать эту резинку. Она должна проходить. То есть диаметр внутренней этой резинки, которую мы вырезали, должен быть наружным диаметром вот этой гайки. Все. Никакого стука не будет. Значит, что я еще решил сделать дополнительно. Вырезал вот такую резину тоже. Она будет сверху вот этой опоры. Значит, сейчас покажу, как это будет выглядеть. Дорежу. Так. Вырезали. Дополнительно хочу поставить, посмотрим, как это будет. Одним словом, вот сверху она будет сидеть. Здесь мы повырезали, чтобы она не складывалась. Ни к чему нам это. Нам надо, чтобы она вот так ровно лежала. Чтобы не было вот лишних этих складок. Значит, внутренний диаметр, чтобы гайка проходила. Вот она у нас должна проходить эту дырку. Все. Значит, собираем в обратном порядке. Сюда, значит, такая прокладка. Одеваем. Вот так ставим эту в чашку. И одеваем стойку на место. Примерно такой лайфхак, значит. Сколько это проездит, не могу сказать. Ну, посмотрим. Время покажет. По крайней мере, левая сторона прям отличная. Понравилась мне. Едет как по маслу. Ничего не стучит, все прекрасно. Всем удачи. Если будут вопросы, пишите в комментарии, отвечу обязательно. Если кому-то интересно, отвечу подробнее, как все делалось.
Всем удачи. До новых встреч, как говорится.